Друзья, приветствую, с вами как обычно Егорыч. Решил снять видосик для начинающих туристов и любителей вылазок на природу. Смотрите, тема такая: как развести костер, то есть развести костер без вариантов. Это первое. А второе, как можно еще погреть что-то или приготовить экологически чисто и тоже быстро. То есть, не можете вы костер развести, бывает такое, сырые дрова, навыков не хватает и так далее. То есть первое средство, я как-то обзор на него снимал. Это вот такие вот до детского питания кордон вырезали, спиралькой плотно забили, туда накрутили. Любой там ватный диск, либо веревочки кусок. И все это дело залили свечным парафином. Слегка полейте, много лучше сделайте побольше, таких они легенькие. То есть все, вы поставили, сложили сбоку дрова, вы по-любому костер он прогреет. Эта штука горит долго, почти час. Вот вы по-любому прогреете, просушите дрова, даже если не сырые, у вас костер будет. Вот, это беспроигрышный вариант. Потом, если вы хотите приготовить, к примеру, вообще без костра что-то пожарить, вот бекончик, девушку удивить, допустим, то вы можете использовать вот такую радость. Вот эта вот емкость со спиртом, это я вытащил, она плотно становится. Можно купить любую кружечку. То есть, но на этой штуке она без перфорации, без отверстия, вы не сможете готовить. То есть вы сюда налили спиртик и баночку достали. Вот здесь 200 миллилитров. Вот. И, соответственно, можете готовить, далее разгореться. Мне одной рукой сейчас неудобно, двумя руками это все быстро делается. То есть вы поставили ее, спирта плюхнули, какую-нибудь салфетку подожгли, кинули. Все разгорелось, прогрелось. Так, кстати, не химоза синяя, это от нагрева. Синего металл посинел. Вот. И все. И, соответственно, можете на ней просто на палочке, допустим, жарить бекончик и так далее. Ну, если вы кому-то сделаете из ваших знакомых, ваши оценят на природе в любом месте. Вот также можно на такой штуке, вот этот старого термоса, который тепло не лежал, вырезано, можно уже и греть еду. То есть здесь уже перфорация есть и так далее. Сюда можно также плеснуть спирта, главное, чтобы снизу не было отверстия, не вытекал. И, соответственно, даже уже поставить кружку какую-то, емкость и так далее. То есть это все сделано матрешкой. У меня таких штук много разных, поэтому вот все это вот так вот герметично складывается. Вы можете сами придумывать такие штуки, но сама суть, что это работает. Это вот прям экстренно погреть руки, плеснули спирта, подожгли, погрели руки оперативно, согрелись, что-то быстренько погрели и так далее, без костра. Вот. Ну, а так вообще костер, конечно, тема крутая. Сейчас будем что-нибудь жарить, готовить и так далее. Все, друзья, всем, кому приятно видео, полезно, ставьте класс, подписывайтесь. Всем желаю, как обычно, счастья и здоровья крепкого. Выбирайтесь на природу, отдыхайте. Все, друзья, всем пока-пока.